Здравствуйте. Жена подарила на день рождения квадрокоптер Sima Z6. И вот мой первый полет. Ветер достаточно сильный, зима, февраль месяц. Это мой первый квадрокоптер. Первые взлеты были достаточно жесткие. Когда мне подарили, я сразу побежал на улицу. Ветер достаточно сильный, по неопытности. 3 взлета, 3 падения было. После чего я подождал хорошей более-менее погоды, чтобы ветра сильного не было, и вот мой полет. Функции какие-то дополнительные я не проверял, только возврат домой. Ну и достаточно удачный. Вот я возвращал домой, его ветер сильный и как бы прилетел. Функция работает нормально. По характеристикам дрон летает до 300 метров и высоту 100 метров. Это мои первые полеты, поэтому я сильно старался не проверять и поставил себе ограничение 190 метров и высоту 50. Но на 50 я метров не взлетал максимум на 25. Это я вот полетел, это там еще стоит детский режим. Там высота 30 метров и 30 метров длина. И вот он сопротивляется и пересекает 30 метров. И я решил вернуть его домой и изменить настройки и увеличить дистанцию. Нажал на кнопку «Возврат домой», и вот он устремился ко мне на взлетное место. Я его немного подрегулировал, чтобы сесть на руку, посадил на руку и изменял настройки. Поднялся достаточно сильный ветер, дрон вел себя достойно и хорошо сопротивлялся ветру. Я поднялся на высоту где-то 20 метров плюс-минус и отлетел где-то на 100-150 метров. Каких-то глюков и задержек у меня не было. Дрон работал достаточно корректно. Я провел всю калибровку компаса и уровня, поэтому я был уверен, что все будет хорошо. Это я летал по нашему экстрим-парку, по мотокроссу в Могилеве. Территория достаточно большая, врезаться особо-то и некуда. Если, конечно, ветром никуда не занесет. Летал я на 50% мощности. Когда включал 100% мощности, ветер был просто ужасный. Я даже не мог на 50 обратно вернуться домой. Поэтому добавлял расходники до 100% и уже на 100% возвращался домой, а уже когда подлетал, уже ставил 50%. Вот я потерял дрон и его не видел. Я его слышал, но не видел. А так как через экран телефона я расстояние до дерева особо еще не понимаю, поэтому решил поднять его и видеть его визуально. Возврат домой работает достаточно отлично.
из-за ветра штормит его достаточно сильно. Но ничего, справился, молодец. Первое впечатление по дрону. Мне все очень понравилось. Никаких помех не было, глюков не было. Справился он с своей задачей на все 100%.